Добрый день, Давид Веснерович. Приветствую вас, Наталья, приветствую Алексей, приветствую всех посетителей нашего блога, блога, который называется «Бизнес Тур по Украине». Эту идею «Бизнес Тур по Украине» я и мой партнер Наташа Таргамецкая еще весной вынашивали, планировали, уже с своими коллегами пообщались, с руководителями, предложили. Большинство всем понравилось, но мы не были готовы к нему, потому что это спонтанная идея была, а большой, большой тур, серьезное дело быстро все-таки не делается. И нам пришлось очень долго готовиться. И сейчас, особенно, когда мы находимся в Киеве, и мы создали симпатичную, хорошую команду, на самом деле команду, команду единомышленников, людей, которые э, э, влюблены э, в TalkFusion как э, как инструменты для э, пиара, рекламы, коммуникации бизнеса, маркетинга, продаж, не знаю, во всех. Ну, то есть это э, компания, которая всему миру предложила новейшие технологии э, в интернет, коммуникациях. Э, ну, об этом вы увидите, узнаете на наших презентациях в онлайне, в офлайне. Сейчас несколько слов конкретно Почему из по Украине? И в чем основная идея? Основная идея это объединить все здоровые силы компании Толкфьюджер. Многие люди зарегистрированы, около 10 тысяч человек сегодня зарегистрированы толкфьюджеры. На разные пакеты. 250 долларов и на 700, и на элитные пакеты тоже очень многие, особенно когда была такая акция симпатичная, зарегистрировали студии. Конечно, многие... Ну, сейчас я лукавлю, немногие единицы ими пользуются. Пользуются, потому что да, они нужны им, они используют его для общения, для коммуникации, для рекламы и так далее. Но большинство даже не умеют элементарные вещи делать. Это видео, письмо, видео рассылка, видео подписка, видео отправка, видео шер, видео блог, видео фьюжн видео стена, видео конференц-комната или видео прямая трансляция. Это гениальный набор, абсолютно гениальный. Я с полной уверенностью говорю, это набор из видеокоммуникационных инструментов, которые нужно кричать, работе.